Это какой интересный. Офигеть. Показалось, посмотреть. Жека! Вытаскивай его из руля! Выиграет, он скажет, ну, да, в области ошибся. Если не выиграет, он скажет, ну, я в принципе говорил, ёб твою мать! Ёбаный урод. Мы живы? Мы-то живы. Что случилось? Гондон выскочил на встречку. Там люди живы, там, по-моему, не один есть. Я так и знала. Его чуть нас не занесло. Задняя машина. Пропустите, пусть пройдет. Свадьба? Аж звонила. А тут, Женька, смотри, вот сюда сейчас, где эти самые... Постой чуть-чуть. Что-то... Банутый, что ли? Господи. Женька, вон смотри, фонтан. Женька, фигура и фонтан. Красиво, да? Да. А там реальный фонтан будет летом? А, блядь, загорелись, ёпта. Придурки, блин. Идиот. Че, блядь, остановиться, блядь? Зачем? Не знаю. Посмотри, может, помощь нужна. Там, блин, молодые ребятки совсем. Мало ли, что сейчас взорвется. Просто они выскочили, у них дымосрал в машине. Ну, это не дураки.